касается, то стрелок взмывает в тучах. Он кричит, и тучи слышат. Радость, смела в крике птицы, в этом крике жажда бури, силу гнева, пламя страсти и уверенность в победе слышат тучи в этом крике. Чайки стонут перед бурей, стонут, мечатся над морем, и на дно его готов прятать ужас свой пред бурей. И гагары тоже стонут, им гагарам недоступно наслаждение битвы жизни, гром ударов их пугает. Глупый пингвин робко прячет тело жирное в утесах, только гордый буревестник реет смело и свободно над седым от пены морем. Все мрачнее и ниже туч опускаются над морем, и поют, и рвутся волны в высоте навстречу грому. Гром грохочет, в пене гнева стонут волны с ветром споря. Вот охватывает ветер стоит волн объятием крепким, и бросает их с размаху в дикой злобе на утёсы, разбивает пыль и брызги изумрудные громады. Буревестник с криком реет, черные молнии подобны, как стрела пронзает тучи, пену волн крылом срывает. Вот он носится, как демон, гордый черный демон бури, и смеется, и рыдает. Он над тучами смеется, он от радости рыдает. В гневе грома чуткий демон, он давно усталость слышит, и уверен, что не скроет тучи солнца. Нет, не скроет, ветер воет, гром грохочет, синим пламенем пылает стоит туч над бездной морем. Море ловит стрелы молний и своей пучине гасит. Точно огненные змеи вьются в море, исчезая отражение этих молний. Буря скоро грянет, буря! Это смелый буревестник, гордо реет между молний над ревущим гневным морем.